Всесезонная KOiRA со съемным модулем. Лес, снежок. Решил дерево посерьезнее сломать. Ну вылези из волокуши сюда-то. Покажи, сколько снега ты. Оп, пожалуйста. Что ты там на коленях? Нет? Иду к тебе. Опа, проваливаюсь так же мощно. Вроде не на коленях. Смотрим. На коленях нет, нет. Не на коленях, парень. Действительно провалился. KOiRA прекрасно прошла.